исторический архив открыт для всех исследователей. Просто единственное, что вот Людмила Викторовна все время так отмечает, что нужны технические люди, которые соберут все это. По-моему, как раз нужны люди, которые все это в единую соберут канву в плане осмысления, в плане сбора по своему району, по своей территории. Ну, как у Голубева, например, да, когда четко человек, который собирает информацию, он четко представляет, куда эта информация ведет, как, и, соответственно, закольцовывается в какой-то единый формат. А что касается фондов, это очень такая трудоемкая большая работа, и нужно ставить какой-то искусственный, видимо, стоп, на каком-то моменте останавливаться, потому что я могу сказать, что даже с учетом того, что в нашем архиве, в Омском архиве, крайне мало информации до революционного периода в сравнении с другими архивами, например, в том же самом Тобольском архиве. Но даже при всем при этом, при наших небольшом количестве информации до революционного периода, при неполных всех метрических книгах, при том, что списки лишенных избирательных прав тоже в плохой физической сохранности, но материала такое количество, что если каждый будет работать по своему району вплотную с архивами, то, да, отец Вячеслав улыбается, понятно, не закончит он работу свою исследовательскую никогда, и это действительно так. Он все время будет находить что-то новое, что-то интересное, поэтому именно для этого нужен как раз такой некий составитель по каждому району, который искусственно скажет: все, стоп, мы информации собрали достаточно, на этом мы останавливаемся и уже имеющуюся информацию обрабатываем и составляем какой-то единый текст. Вот сейчас подняла очень важную тему Наталья Святославовна, очень важную, потому что мне вот как-то надо заканчивать тоже эту работу. И получается так: первое, у нас все районы по-разному. Кто где-то мало информации, где-то много информации. Они все разные. И вот нам нужно найти сейчас какую-то форму, может быть, с помощью отца Вячеслава, к чему мы стремимся, что мы ставим задачей для музеев, для специалистов. Я уже в голове, это у меня есть у самой, что надо. Получается так, если там я вот не вижу, вроде бы еще много людей, да, слышат? Да. Слышат, да? Да. Получается так, я повторюсь, мы готовимся. Первое, у нас одна книжка, практически готова. Это по новомученикам. Ну, я условно их называю, потому что новомученики — это церковное понятие. Понятно, что у наших священников никто к веку святости не... Но они все равно мученики. Получается, что у нас есть готовый материал по Сильвестру Омскому, тем более очень готовый материал, достаточно его. Второй материал — это владыка готов написать статью о подвиге самом, расшифровать, что такое подвиг мученичества. И отец Вячеслав готов написать статью о волнах репрессий, которые прошли по Омской области. И, собственно говоря, единственное неизвестное в этой книжке — это именно краткие жития наших священников, которые пострадали за веру. Здесь нужно просто краткое житие священника, но оно, его... Не житие, наверное, скажем так, биографический справочник, назовем это правильно так. Биографический справочник духовенства, подвергшегося репрессиям. Потому что как мы предполагаем, что в статье, вот, где будет отец Вячеслав описывать вот эти волны репрессий, мы просто вставляем фамилии, упоминания, потому что все священники, так или иначе, они сами, во-первых, мигрировали, и второе, их объединяли в общие дела. В 22-м, сколько вообще волн репрессий было, скажите? Ну, точно скажем, вот сразу после гражданской войны это было связано с наведением, скажем так, диктатуры пролетариата. Потом до 27-го года, в общем-то, почти никого не трогали. И с 27-го, после окончания религиозного НЭПа, или с началом эпохи коллективизации, начинается новая волна гонений, которая к 1933 году, в общем-то, опять спадает. Ну, такая 6 лет, но очень таких сложных. И потом вот эта третья волна, это уже 1937-1938 год.
Итого 3 волны условно назовем. Еще, Наталья Святославовна, обычно в какие дела, вы уже, наверное, тоже знаете, в какие дела объединяли, какие некие существовали, ну, такие объединения для вот вынесения приговоров? У нас объединенных дел в нашем архиве нет, а по статьям, ну, просто одно дело собирали, это имеется в виду, ну, это скорее к архиву ФСБ, объединенные дела в основном там хранятся, потому что это уголовные дела. То есть какую-то статью, и под эту статью несколько священников подали, поэтому и под одно дело, то есть в одном месте происходило событие, как обычные уголовные сейчас дела расследуются, так же и там. То есть собирали материалы по одному конкретному делу. Просто разные лица шли именно по следствию одного дела. А у нас в историческом архиве у нас следственных дел таких нет. Ну, а у нас лишенные избирательных прав, а там другая история. Там, наоборот, исходят из личности, из хозяйства. То есть там главная же цель была какая? Изъять имущество, лишить избирательных прав конкретного человека, конкретную семью. Немножко другое. Другие репрессивные меры. ну, тогда говорю еще, вторая книга – это просто сборник материалов, статей и документов по историко-арской епархии. И поэтому вот здесь вот нужно, будем ли мы какие-то обрывочные документы сюда добирать, или, может быть, только вот статьи, которые будут закончены, отец Вячеслав? Непростой вопрос на самом деле. Видите, если какая-то будет глобальная редакционная работа, то там от авторских текстов мало что останется. Поэтому мы предлагаем форму как бы таких авторских небольших достаточно текстов, которые будут предварены какой-то вступительной статьей, чтобы у вас, у всех, как у сотрудников музеев, библиотек, в годовом отчете появилась такая, что участие в написании книги такой-то. И у вас там будет, ну, грубо говоря, за вами сохранены авторские права и так далее. Ну, вам для отчетности всем это надо. Мы исходим из этого. Потому что если это все переработается, то там, ну, останется совсем немножко информации. Мы как раз хотим, чтобы у нас получилась такая книжка, сборник, которая станет лет через 20-30, тоже уже, ну, памятником истории, скажем вот так вот. Вот такой вот расчет. Правильно, неправильно, давайте будем обсуждать, думать.